Так, показываю, как горит подсветка. Обещал показать подсветка в ручках. Так, здесь от зеркала отсвечивает в гараже. Так, видно. Ручка освещается вся. Внутри все зелененькое. Так, вот. Задние, так это передние, зеркало не видно. По глазам ночью не бьет, ничего, все спокойно едешь. Примерно так. Здесь у меня щиток горит тоже зелененьким. Магнитофончик. Тоже подсветка у него зелененькая. Кнопочки все зелененьким горит. Ничего не видно, просто в темноте почему-то очень плохо.